Всем привет, ребята, с вами я, Паша, и это вторая серия Мини Survival. И знаете, что хочу сказать? Вы очень быстро набрали целый лайк, даже 2 лайка. И поэтому я продолжаю снимать Mine Survival, ну или Mini Survival, как хотите, так и называйте. И мы будем продолжать выживать в суровом мире. На этом видео можно набрать опять 1 лайк, а на 10 серии можно уже 2 лайка набрать. Итак, мы в прошлой серии построили верстак. Сегодня будем добывать камешек и уголь, и построим костер. И будем ждать нападения от сусликов. Копаем уголь. Он нам очень нужен. И железо тоже. Набираем 1 лайк, и 3-я серия. Все честно. Так, у нас кирка ломается. Надо ее сменить. И давайте поставим костер, на котором можно жарить мясо. Но сначала кирочку. Вот так вот. И топор. С мечом. Теперь костер. Костер нам очень пригодится в дальнейших условиях. Теперь мы поставим очиститель воды. Он нам очень пригодится, чтобы мы пили воду и не умирали. Поставим мы его, вместо этого цветочка. Вот сюда вот поставим очиститель воды. И поставим мы сюда ловушки, которые нас будут защищать. Так, мы случайно убрали саженец, и мы его восстановили. Сделаем вот такой вот полосочкой. Вот так вот. Я постараюсь выпускать видео почаще. Вот первую серию я сделал, по-моему, 5 или 6 минут назад. Вот я стараюсь хорошо делать видео, так. И давайте добудем песок для бутылки. А бутылка для воды. Делаем бутылку. И теперь надо найти какое-нибудь озеро. Озеро, конечно... О, мы нашли озеро. Хотел сказать сложно, но мы его уже нашли. Теперь мы берем грязную воду в бутылочке и донесем эту воду до очистителя воды. И смотрите, что мы делаем. Вот, передвигаем, и все. И пьем водичку. Теперь кушаем ягодку, чтобы пополнить единицу еды. Итак, пошлите добудем еще несколько ресурсов. И сейчас будет наступать ночь, и будут на нас нападать суслики. Да, или кроты, наверное, суслики. Итак, идем на наш дом. Такой вот.
И вот нападает вот такой вот суслик. Или крот. Не знаю. Вот похоже на суслика. Посадим саженцы. Обязательно. Так, ну опять. Я вот так вот доходил до дня 200-го. А это пока день 2. И да, уже, видите, ломают. Итак, мы пока выживаем. Опять суслик. Кстати, за монетки можно покупать всякие вещи, но нам понадобится банк. Ну вот все, мы выжили, и если на этом видео наберется 1 лайк, снимаю 3-ю серию. С вами был я, Паша, и всем пока-пока. Я с вами не прощаюсь. До встречи.